твой шанс, твоя судьба, твой шанс, и ты звезда. И на сцену я приглашаю Татьяну Леонову Чернову, члена Союза писателей России. Добрый день, дорогие друзья. На днях мы отметили 350 лет российскому флагу. И вскоре, вот через недельку, будем праздновать День города. Поэтому я сегодня прочту свое стихотворение «Моя Москва». Красива ты и величава, моя Москва, мой дивный сад. Все при тебе, почет и слава, и 45-го парад. Горжусь тобой, моя столица, народом, что вершит дела. Ты словно феникс, чудо-птица, расправившая два крыла. Звон колокольный льется песней, венчают храмы купола. Трехцветье реет в поднебесье и взор двуглавого орла. Так будь и впредь нарядней, краше, и процветай, моя Москва. Ты лучше всех, святыня наша, тебе все лучшие слова. Спасибо большое.